Видимо, это берсерк Бьорн. Яль, я никогда этого не забуду. Ее волосы как водопад. Кто вы? Люди в шкурах медвежьих, волчьих мехах, жаждущие крови. Те, кто кусает щиты, ломает стены, рождается в битве. Скоро, Альфхельд. Скоро. Воин, что дружит с белым медведем. Ты, Бьорн, кровавый зуб. Спроси мертвых, что они говорят? Они говорят, в этом краю оборотням совсем не рады. Они говорят, меня пытались убить. Не впервые. Ты хочешь добиться славы в битве? И спустишь дух, как и все остальные. Битва мне не нужна. Я Эйвор из клана Ворона. И хочу предложить тебе место за нашим столом. У меня нет клана. И новый не нужен. Тебе милее жить здесь, со своим медведем? Я жажду отомстить. Тому, кто повесил мою жену, оставил ее тело гнить. Кто же это? Лорд из Мерсии, чье имя слишком мерзко. У него сотни людей, целое войско. Это меня не остановит. Позволь мне помочь. Если хочешь отомстить за жену, ты должен остаться в живых. Я подумаю. Яль, накорми мою медведицу. А если Ниаль доверится тебе, может, я соглашусь. Какая ты у нас смирная. Вот оно как. Расскажешь, что едят медведи? Что захотите? Ну-ка, покажи мне. Миска для отвара берсерка. Пахнет мочой и бешеной ягодой. Скальды поют, что Бьорн брал тебя в бой, когда ты была еще маленькой. Вырастил тебя, как ребенка. Любишь эти цветы? Ньяль, это не еда. Прямо как лето в Норвегии. Такие луга были у зала Хеминга. Ясно, почему Бьорн тебя держит. Яль, хочешь рыбы? Держи. Нет ничего лучше свежей рыбы. Угощайся. Эти люди искали тебя. Может, Бьорн в беде.
Смерть язычника! Я сожру ваши кости! Он словно тебя! Славно бьешься, дитя ворона. Они пришли не для того, чтобы покрыть себя славой, одолев великого берсерка. Нет. Это слуги лорда из Мерсии. Моего врага. Убийцы моей жены. Как она погибла? От славы бывают и беды, Эйвор из воронов. В Норвегии много юных тенов хотели меня убить. И пали. Я устал лить кровь. Мы с Альфхельд приплыли сюда, чтобы начать новую жизнь. Ну, а тебе знали даже здесь. И тот лорд из Мерсии захотел прославиться, убив тебя. Да, верно. И настаивал, чтобы я выпил отвар берсерков перед боем. Я отказался. И он начал требовать, подкупать, насмехаться. А после повесил ее. Альфхельд. Тебе и правда есть за что мстить. Если хочешь сражаться один... Нет. Твои слова мудры. Я хочу умереть не в бою, а лишь после того, как отомщу за жену. Хочу убить его. Помоги мне. Что тебе нужно? Бешеная ягода. Для того, чтобы приготовить отвар берсерка. Я найду ее. И надеюсь, когда все будет кончено, ты примкнешь к нам. Как отыщешь, иди к дереву с висельниками, что к югу от Беодрикворта. Эта ягода растет у кладбищ, а мертвых саксы хоронят у церквей. Бешеная ягода растет на кладбищах. У христиан этих кладбищ много. Мне нужна твоя помощь, Сюнин. Тут надо быть аккуратнее. У бешеной ягоды резкий запах. Это она. Я уже рядом. Все, хватит. О, ну и воняет же. Пойду к Бьорну. Здесь, как и сказал.
Вот, держи. Славно. Как раз то, что нам нужно для обряда. Уже почти все. Скальды поют, что Один вот так же висел на дереве. Но выжил. Это редкость. Игдрасиль, древо миров, где висел Один, где жизнь и смерть едины. Скачи со мной, Эйвор. Сейд ждет нас. Отвар берсерка сложно пить. Он или покажет тебе другой мир, или обратит тебя в зверя. Но что бы ни случилось, отринь страх. Кусает щиты, стены крушит, кто в битве рожден. За что бьетесь вы в шкурах медвежьих? Вы в волчьих мехах, пьющие кровь. Славы хотят те, кто кусает щиты. Стены крушит, кто в битве рожден. Я не раз бывала в шаге от смерти, но такое впервые. Меня будто по голове пнул йотун. Прекрасно, не правда ли? От твоего отвара в животе буря. Но ты жива. Чувствуешь мощь крови медведя, что течет по твоим жилам. Да, но ты был медведем. И все еще чувствую его мощь. Ладно, куда идем? Мерсийцы, что убили мою жену, прячутся в Беодриксворте. Убьем их всех! Со мной! Ниаль напьется их крови. Покажи, на что способен берсерк. Цалькельд!
Если меня узнают, будет плохо. Покажитесь, трус! Ко мне! Ну, давай! Христос сегодня с нами! Господь нам поможет. Надо быть начеку. Что, тяжело?
Карабкается! Там! Пусть тебя черви жрут! Бьорн, твой враг повержен. Ты наконец-то отомстил. О, да. Но я хотел бы попросить тебя еще кое о чем. О чем же? Ниаль устала. Я перевяжу ее раны под деревом, где все началось. Прошу, принеси ее любимые цветы. Они... Я знаю. Соберу и принесу их к дереву с висельниками. Держись, дитя. Бьорн с тобой. Я видела любимые цветы Ниаль за деревом с висельниками. Видишь вокруг? Могила его жены. Ясно, почему он бывает тут так часто. Цветы для Ниаль. Принесу их Бьорну, он у дерева. Осмотрись вокруг. Она здесь, где все началось и закончится. Понимаю. Мою жену повесили на ветвях, закопали у корней. Это печальная доля. Мы с ней заботились о Ниаль. Детей-то своих не было. Теперь и Ниаль мертва. А я жив. Милая Ниаль, ты была рядом в лучшие годы моей жизни. Зачем все кончилось так? Ниаль будет теперь спать у ног все отца. Да. Верных псов ведь пускают в зал храбрых. Ниаль тоже окажется там. Сальфхельд.
помню, ты предложила мне место в клане. Я готов. Славно. Тебе найдется место в клане и скамья на Дракаре. В пути я буду петь про Альфхельд и Нияль. Про все их деяния. И кричать их имена в бою. Когда будешь готов, ступай вдоль реки Нин к моему поселению. Мы примем тебя как брата. И я стану берсерком клана Ворона.